Виктория, а почему ты Алену разбудила ночью и сказала, что ты как мальчик спишь? Зачем ты? Ты потому что не мальчик. А как мальчики спят? Я так спала, да? А ты как спишь? Вот она так спит. А я что, как мальчик, что ли? Храпела, что ли? А как надо спать? Покажи, А покажи, как надо спать. как надо спать. Покажи мне. Ну, покажи. А, то-то ты меня разбудил. Я так хорошо уснула. Она мультики смотрела, говорит, Яна, что ты им как мальчик храпишь? Зачем ты разбудил тетю Алену? Ну, ладно, как мальчик. Ну, я же спала. Ты меня разбудила. А ты я мальчик? Нет, я девочка, но что поделать? Вот так я сплю с храпом. Нет, мальчики спят хлебом. А девочки? А девочки носом дышат.